Всем привет! Недавно на моем канале вышел мастер-класс по вязанию вот такого вот бычка Гаврюши в жилетке съемной. И в комментариях девочки попросили меня связать ему новогодний наряд, что я сегодня и выполняю. Я связала для него вот такой свитерок и шапочку. Что мне для этого потребовалось? Пряжа Yarnart Jeans, в 50 граммах 160 метров, 50% хлопок, 45% полиакрил, цвет номер 90. Для обвязки пряжа Alize Baby Soft, 100% микрополиэстер, цвет 55, в 50 граммах 115 метров. Джинсы у меня ушло где-то 13-14 грамм и совсем немножечко пряжи софти. Крючком я вязала 2,5 миллиметра. Также мне понадобились украшения, вот такие снежинки. Но если даже таких снежинок нет, можно просто вышить ниточками снежинки. 2 пуговки для застежки, иголочка, чтобы спрятать кончики, и ножнички. Сейчас я покажу, как этот наряд выглядит на Гаврюше. Вот так это выглядит. Уже многие девочки связали такого бычка, прислали мне фото, огромное вам спасибо. Уже вышел 2-й выпуск ваших работ по моим мастер-классам, там тоже уже много бычков этих. Теперь можно ему связать еще вот такой новогодний наряд. Всех, кого заинтересовал такой нарядик, начинайте вязать вместе со мной. Приступим. Набираем 34 воздушные петли. Делаем первую закрепительную петлю. В нее набираем 34 воздушные петли. 1, 2, 3, 34. Затем вот так вот к себе лицевой стороной держим и в первую петлю делаем соединительный столбик, замыкаем в колечко. Вот так. Вот эту ниточку можно будет прокладывать потом в вязание. Вяжем первый ряд. 2 воздушные петли подъема, которые заменяют нам первый столбик с накидом. И начиная со следующей петли делаем накид и начинаем провязывать столбики с одним накидом. 2 вместе с петлями подъема, 3, 4 и так далее. До конца ряда провязываем столбики с одним накидом. В конце ряда у нас получится 34 столбика. Провязали до конца ряда 34 столбик и делаем соединительный столбик во вторую петлю, воздушную петлю подъема. Вяжем второй ряд. Второй ряд будем вязать рельефными столбиками с одним накидом. Провязываем 2 воздушные петли подъема, которые заменяют нам изнаночный рельефный столбик. Затем следующий столбик делаем накид, вяжем лицевой рельефный столбик. Захватываем вот так вот за столбик спереди, протягиваем ниточку и провязываем столбик с одним накидом. Затем опять делаем накид на крючок, теперь изнаночный рельефный столбик. С обратной стороны вот так вот захватываем столбик и провязываем столбик с одним накидом. Далее опять лицевой. Спереди захватываем столбик, провязываем столбик с одним накидом. Изнаночный столбик. Захватываем с обратной стороны столбик предыдущего ряда и провязываем столбик с одним накидом. И так вяжем до конца ряда, чередуя
изнаночные и лицевые и рельефные столбики. В конце ряда у нас также получится 34 столбика. Провязали до конца ряда. Последний столбик у нас получился лицевой рельефный столбик. И делаем соединительный столбик во вторую петлю подъема. Следующий ряд будем вязать столбиками без накида. Делаем одну воздушную петлю подъема. В эту же петлю провязываем столбик без накида. Далее в следующий столбик тоже столбик без накида. И так в каждую петлю до конца ряда провязываем столбики без накида. В конце ряда у нас также получится 34 петли. Вяжем столбиками без накида. Провязали до конца ряда. Теперь мы соединительный столбик не делаем, в круг дальше уже не замыкаем. Будем вязать далее поворотными рядами. Вяжем четвертый ряд, провязываем одну воздушную петлю подъема и вязание разворачиваем на изнаночную сторону. В эту же петлю провязываем столбик без накида. И дальше в каждую петлю провязываем по одному столбику без накида. Вяжем по изнаночной стороне. И в конце ряда у нас также получится 34 петли. Провязали до конца ряда. Вяжем шестой ряд. Одна воздушная петля подъема, вязание разворачиваем на лицевую сторону. Теперь в эту же петлю провязываем столбик без накида. И так тоже весь ряд провязываем уже по лицевой стороне. Это у нас пятый ряд. Также провязываем столбиками без накида. 34 петли. Шестой ряд. Одна воздушная петля подъема, вязание разворачиваем на изнаночную сторону и начиная с этой же петли, с первой, провязываем тоже столбиками без накида. По изнаночной стороне вяжем шестой ряд. Весь ряд столбики без накида. В конце ряда будет 34 также петли. Седьмой ряд. В этом ряду сделаем 2 убавки. Воздушная петля подъема, вязание разворачиваем на лицевую сторону. Начиная с этой же петли начинаем провязывать столбики без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Затем делаем убавку. Провязываем, протягиваем в первую петлю, протягиваем ниточку, вязание не заканчиваем. Во вторую петлю протягиваем ниточку и 3 петли на крючке провязываем одной петлей. Сделали убавку. Далее провязываем 16 столбиков без накида. 1, 2, 3 и 16. Далее опять делаем убавку. Протягиваем ниточку в первую петлю, в следующую петлю протягиваем ниточку и провязываем 3 петли на крючке. Сделали убавку. И до конца ряда довязываем еще 7 столбиков. 3, 4, 5, 6 и 7. В конце ряда у нас получилось 32 петли. Восьмой ряд. В этом ряду, в восьмом, будем провязывать отверстия для рукавов. Одна воздушная петля подъема, вязание разворачиваем на изнаночную сторону и начиная с первой петли провязываем 6 столбиков. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Затем делаем 8 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Теперь пропускаем 4 петли. 1, 2, 3, 4. Начиная с пятой петли провязываем столбики без накида. Всего нужно провязать 12 столбиков. Первый, второй, третий и 12 столбик. Затем делаем опять 8 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Также пропускаем 4 петли. 1, 2, 3, 4. Начиная с пятой петли до конца ряда провязываем еще 6 столбиков.
2, 3, 4, 5 и 6. Вот так вот сделали отверстие для рукавчиков. 9 ряд. 1 воздушная петля подъема, вязание разворачиваем на лицевую сторону. Начиная с этой же с первой петли провязываем столбики без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6. И теперь по воздушным петлям нам также надо провязать 8 столбиков. Было 8 воздушных петель и 8 столбиков без накида надо провязать. 1, 2 и так далее. И так вяжем столбики без накида до конца ряда. По воздушным петлям провязываем столбики по петлям предыдущего ряда. И всего в конце этого ряда у нас получится 40 петель. 10 ряд. 1 воздушная петля подъема, вязание разворачиваем на изнаночную сторону и провязываем с первой петли 1, 2, 3, 4 петли столбика без накида. Затем делаем убавку. В первую петлю протягиваем ниточку, во вторую и провязываем 3 петли на крючке. Затем провязываем 8 столбиков ровно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Затем провязываем убавку, 2 петли вместе. Опять 8 столбиков. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. И опять убавка, 2 петли вместе. Еще раз 8 столбиков. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Затем убавка, 2 петли вместе. И до конца ряда довязываем 4 столбика у нас остается. Все столбики без накида провязываем. Так, у нас получилось в этом ряду 36 петель. 11 ряд. 1 петля подъема, разворачиваем на лицевую сторону, провязываем, начиная с первой петли, 1 столбик и 2 столбик. Затем делаем убавку, 2 столбика вместе, 2 петли вместе. Теперь нужно нам провязать 5 раз 4 столбика убавка. Провязываем 1, 2, 3, 4 и делаем убавку. И так нужно провязать всего 5 раз. 1 раз провязали, еще 4 раза. 4 столбика убавка. Провязали 5 раз 4 столбика убавка, и до конца ряда у нас остается провязать еще 2 столбика без накида. В конце этого ряда у нас получилось 30 петель. 12 ряд. 1 воздушная петля подъема, вязание разворачиваем, провязываем 1 столбик, далее провязываем убавку, 2 столбика без накида вместе. Теперь нам надо провязать 5 раз 3 столбика убавка. 1, 2, 3. Затем убавка, 2 столбика вместе. И так нужно провязать всего 5 раз. 1 раз провязали, еще 4 раза. 3 столбика, убавка. И в конце ряда у нас остается провязать еще 2 петли, 2 столбика без накида. В этом ряду у нас получилось 24 петли. 13 ряд. Провязываем 3 воздушные петли подъема, которые заменяют нам столбик с 1 накидом. Вязание разворачиваем и, начиная со следующей уже петли, провязываем столбики с 1 накидом. Делаем накид и вяжем весь ряд столбики с 1 накидом в каждую петлю. У нас также получится 24 столбика, только теперь это столбики с накидом.
Вяжем до конца ряда. Провязали до конца ряда 24 столбика с накидом. Теперь сделаем обвязку. Здесь сразу будем делать петлю для пуговицы. Провязываем. Я провязываю для своей пуговицы 1, 2, 3, 4, так, наверное, 5 петель. И делаю столбик без накида в основании вот этого столбика с накидом. Далее, начиная со следующей петли, здесь у нас были столбики без накида, в каждый ряд по одному столбику провязываем. 1, 2, 3, 4, 5. И делаем вторую петельку для пуговицы. Опять 1, 2, 3, 4, 5 воздушных петель. И дальше, начиная со следующего ряда, провязываем столбики без накида. В каждый ряд по одному столбику. 1, 2, 3, 4 и 5. Вот, провязали в последний ряд столбик. Теперь переходим на вторую сторону. Так, поворачиваем и начиная с первого же ряда тоже в каждый ряд провязываем по одному столбику без накида. Здесь уже мы петельки не делаем, естественно, просто провязываем в каждый ряд по одному столбику без накида. Там, где у нас последний ряд будет, столбики были с одним накидом, тут 3 воздушные петли подъема было. Сюда провязываем 2 столбика. Все. Ниточку закрепляем и обрезаем. Теперь берем пряжу софти, берем с изнаночной стороны наш свитерок и, начиная с первой петли, продеваем ниточку, эту прокладываем под вязание, провязываем 3 воздушные петли подъема, 2-3, кто как вяжет, и со следующей петли, начиная, провязываем столбики с одним накидом в каждую петлю по одному столбику. И в конце ряда у нас также должно получиться вот этой уже пряжей 24 столбика с одним накидом. В конце ряда ниточку закрепляем, вытягиваем и обрезаем. И прячем ее в петельки. Вяжем рукавчики. Так, вот здесь вот у нас было внизу 4 петли, мы пропускали, да? Отсчитываем 1, 2, 3. Прикрепляем ниточку, делаем одну воздушную петлю. И начиная со следующей петли провязываем столбики без накида. Это получается у нас второй. Петля подъема заменяет первый столбик. Затем вот здесь вот ряд боковой, в него провязываем столбик без накида. Это 3 столбика. И вот здесь вот по цепочке, которой мы 8 воздушных петель делали, также провязываем 8 столбиков. 1, 2, 3, 4. Эту ниточку обрежем. 5, 6, 7
и 8. Затем тоже вот здесь боковой ряд провязываем столбик без накида и довязываем еще 2 столбика до конца ряда. 1, 2. Всего у нас в круг получилось 14 столбиков. Затем нужно обозначить начало ряда, потому что будем вязать по спирали, чтобы не запутаться. Ниточку прокладываю и провязываем по кругу в каждую петлю по одному столбику, также 14 петель. Всего вместе с первым рядом, который мы уже провязали, нам нужно провязать так 7 рядов. В каждую петлю предыдущего ряда по одному столбику без накида. Провязываем с 1 по 7 ряд. Провязали 7 рядов столбиками без накида по 14 петель в круг. Затем делаем в следующую петлю соединительный столбик, ниточку закрепляем и обрезаем. Теперь берем плюшевую пряжу, делаем закрепительную одну петельку и начиная вот здесь тоже внизу рукава провязываем в каждый столбик предыдущего ряда по одному столбику без накида. Тоже у нас получится также 14 столбиков. Один ряд провязываем, столбики без накида. В конце ряда делаем соединительный столбик в основании первого столбика без накида, чтобы вот так вот ровненько у нас получилось закончить ряд. Затем ниточку закрепляем одной воздушной петлей и обрезаем. И по обратной стороне прячем ее в петельки. Все, теперь второй рукавчик вяжем аналогично, точно так же прикрепляем вот здесь вот снизу посерединке красную ниточку, вяжем 7 рядов столбиками без накида по 14 петель в круг и один ряд столбиками без накида плюшевой пряжи обвязываем. Все, вот я связала второй рукавчик, пришила 2 пуговки, приклеила снежинку. Свитерок готов. Теперь свяжем шапочку. Набираем 30 воздушных петель. Делаем первую петлю и в нее набираем 30 воздушных петель. 1, 2, 3 и 30. Теперь в первую петлю провязываем соединительный столбик, замыкаем в кольцо. Затем провязываем одну воздушную петлю подъема, которая заменяет первый столбик без накида, и начиная со следующей петли провязываем в каждую воздушную петлю по одному столбику без накида. И так вяжем до конца ряда. У нас получится так 30 столбиков без накида. Провязали до конца ряда 30 столбиков без накида. Второй ряд вяжем, будем делать отверстия для рожек. Вязать будем по спирали, поэтому соединительную петлю не делаем. Я беру маркер для обозначения начала ряда и провязываем 5 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5. Затем провязываем 2 воздушные петли, пропускаем 5 столбиков предыдущего ряда. 1, 2, 3, 4, 5. Начиная с 6 столбика провязываем столбики без накида. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9 и 10 столбик. Затем опять делаем 2 воздушные петли, 1, 2, пропускаем 5 столбиков предыдущего ряда, 1, 2, 3, 4, 5, и с 6 петли, начиная, провязываем столбики без накида. 1, 2, 3, 4, 5. Вот так вот. Третий ряд. Нам нужно провязать в каждую петлю предыдущего ряда по одному столбику без накида. Провязываем сначала 5 столбиков, затем 2 столбика по воздушным петлям, которые мы набирали. Две петли. И дальше также продолжаем в каждую петлю по одному столбику без накида. И всего у нас получится 24 столбика. Четвертый ряд. Провязываем 1 столбик, в следующую петлю 2 столбик, затем делаем убавку за передние стеночки петли. Захватываем первую петлю за переднюю стенку, вторую петлю за переднюю стенку и провязываем столбик без накида. Затем опять 2 столбика, 1, следующую петлю 2 и убавка за передние стеночки. Так вяжем до конца ряда, 2 столбика убавка, в конце ряда у нас получится 18 петель. Пятый ряд. Провязываем в каждую петлю предыдущего ряда по одному столбику без накида. Всего нужно нам провязать так 18 столбиков без накида. Шестой ряд. Провязываем 1 столбик, затем делаем убавку за передние стеночки петли. И опять 1 столбик и убавка. Так вяжем до конца ряда, столбик без накида, убавка. И в конце ряда у нас получится 12 петель. Седьмой ряд. Нужно провязать в каждую петлю предыдущего ряда по одному столбику без накида. Всего нужно провязать 12 столбиков. Восьмой ряд. Провязываем 6 убавок. Начиная с первой петли, сразу провязываем убавку за передние стеночки. 1 убавка, 2 следом. И так нужно всего сделать подряд 6 убавок. Провязали 6 убавок. Делаем соединительный столбик в следующую петлю. Воздушная петля, закрепляем ниточку и обрезаем. Теперь берем плюшевую ниточку и будем вязать помпончик. У нас здесь 6 петель осталось. Теперь в каждую петлю нужно провязать по одному столбику без накида. Провязываем. Протягиваем ниточку, провязываем 1 воздушную петлю и в каждую петлю предыдущего ряда по одному столбику без накида. Всего нужно провязать 6 столбиков. Ниточки прячем под вязание. Не затягиваем, чтобы пышный помпончик был. И провязываем в каждую петлю по одному столбику. Провязали 6 петель. И теперь следующий ряд нам нужно провязать в эти же петли, в которые мы сейчас провязывали. Получается, что не вот в эти петельки, которые у нас получились, а в те же петли, в которые мы вязали, в красные, чтобы он был пышный такой. И вот не затягиваем, прямо вот так вот берем предыдущий ряд и провязываем также 6 столбиков. Их вот видно прям, они как отверстия. 1, вот так прям вытягиваем, 2, 3 и так далее.
Вот так вот провязали еще 6 столбиков в эти же петли. Теперь ниточку обрезаем, вытягиваем, продеваем эту ниточку в иголку, и нам нужно будет просто стянуть это отверстие. Также 6 петелек соберем, так вот. Где там она у меня? Можно за передние стенки, можно за обе, без разницы. 1, 2, 3, 4, 5 и 6. Ну, там смотрите, как, чтобы стянулось вот так отверстие. Подтягиваем ниточку. Здесь же можно прямо вот так завязать, потому что на этой пряже ничего не видно. Аккуратненько вот так. И ниточку прячем с обратной стороны. Здесь можно ее закрепить и обрезать. Теперь нужно обвязать низ шапочки, начало нашей шапочки. Берем вот так с лицевой стороны. У нас здесь было, мы набирали 30 петель. И также провязываем 30 столбиков без накида. Прикрепляем плюшевую пряжу, делаем воздушную петлю и в каждую петельку провязываем по одному столбику без накида. Вот так вот свободно вяжем, не затягивая, чтобы было пушистенький такой край. Все, вяжем 30 столбиков без накида. В конце ряда делаем соединительную петлю в начало ряда, чтобы ровненько. Закрепляем ниточку, обрезаем и прячем с обратной стороны шапочки. Все, я одела свитерок и шапочку на Гаврюшу. На шапочку я также приклеила снежинку. Но если даже нет снежинок, не беда. Можно их просто вышить белыми ниточками. Вот такая красота у нас получилась. Гаврюша готов встречать Новый год. Вот так вот. Спасибо огромное всем, кто вязал вместе со мной. Напоминаю, не забывайте присылать мне фото ваших игрушечек, чтобы попасть в очередной выпуск ваших работ по моим мастер-классам. Всем огромное спасибо, ровных петелек и всем пока!